Так вот, праздник 9 мая в селе. С берез неслышен, невесом, слетает тихо лист, старинный ваз осенний сон играет баянист. Сидят на лавочках вокруг все жители села и вспоминают тех подруг, война что забрала. И не пришедших с той войны мужчин односельчан, которые погребены в сиреньях дальних стран. И под баяны нежный звук, мелодию и свет, тепло любимых нежных рук, которых больше нет. Но в каждом доме, на стене, на полках среди книг стоят, как память о войне их фото, молодых. Они такими и живут с тех пор в каждой семье и помнят дом, старание труд. И иногда в суе то половицы скрипнут вдруг, то охнув, вздрогнет с рук, как будто в дверь вошел супруг. Дед, сват, сын, брат или друг, глазам подносятся платки, стирая слезы с глаз, и шепчет каждый: мужички, мы помним вечно вас. С берез неслышен, невесом слетает желтый лист, старинный вальс, осенний сон закончил баянист. Наивно веренный мотив и звуковое волшебство всех мертвых к жизни возвратил, в сознание не пошло.